Я все думаю, гадаю, для чего детей рожают. Так, ребята, вы не против? Взвесим-ка все за и против. А зачем тебе все это? Для конкретного ответа. Взрослой жизни подготовка. Ты придумала это ловко. Да. За маму мне обидно. От проблем житья не видно. Да, от нас проблем немало. Непростая должность мама. Как бы было легче ей без таких, как мы, детей. Фу, какая ерунда! Скучно будет ей тогда, да и в старости компот. Кто в стакане принесет? Вот представь себе теперь маму вовсе без детей. Дома тихо, чистота, красота. И пустота. Дом уютный, но пустой, с детей он не живой. Но зато, скажу я прямо, славно отдыхает мама. Не придется ей опять все уроки проверять, с детей решать задачи, сочинения писать, за различные проделки то ругать, то наказать. Кухня, ужин, постирушки, снова убирать игрушки, не жалея нервных клеток, загонять в постели деток. И услышим, засыпая, ты красивая такая, честно-честно говорю, мам, я так тебя люблю. Да, звучит красиво, а такая приспектива. Только вырастил детей, выдал замуж поскорей. Отдохнуть теперь хотите? Вот вам внуки получите. Ну и что? Опять играйся, на бабулю откликайся. Сели, встали, побежали, вновь игрушки все собрали. Тренировки увлекли, вот домашней суеты. Да зачем им жизнь такая? Аэробика сплошная, торопись, чтоб все успеть. Даже некогда стареть. Нет, я все же сомневаюсь, сколько нервов и забот. Я все больше убеждаюсь, дети хлопотный народ. Надо долго их растить и воспитывать, учить. По ночам не досыпать, дети день и ночь переживать. Полечить, провинились отлупить. И с учебы помогать, и кормить, и наряжать. Я же кукол наряжаю. Ну, сравнила, вот даю. Дети хлопотный народ, но зато для мамы всех важнее, скажу я прямо. Мамам дети в продолжение, и почет, и уважение, и огромная любовь, и заботы вновь и вновь. Так, мой друг, спокойствие, заботы в удовольствие. Пока деток воспитаешь, ни на миг не заскучаешь. Добился я ответа, смысл жизни видно в этом. Смысл жизни видно в том, что птичий шепот найдет каждой маме по ребенку. Ну а лучше сразу два! Чтобы у мамочки от скуки не болела голова. Мама – это значит нежность, это радость, доброта. Мама – это безмятежность, это радость, красота. Мама – это на ночь сказка, это утро не рассвет, трудный час подсказка, это мудрость и совет. Мама – это зелень лета, это снег, осенние листья. Мама – это лучик света. Мама, это знак!